настроение. У каждого артиста по сотне талантов, не хуже, чем у заморских музыкантов. Яблочки не кусать. Шоколадными обертками не шуршать. Во время выступления громко смеяться. Не разговаривать и не шептаться. Скорее сюда, заходите все без стеснения. Билетов не надо, предъявите хорошее настроение. Как выглядит зазеркалье? Может, там все маленькое, как муравей, а может, все размером со слона. Алиса зря побежала за кроликом, еще и собаку с собой потащила. Как же теперь выбраться из зазеркалья? Она чудес, страна чудес, и все здесь вероятно. То вырастаешь до небес, то вниз, обратно. То ваши ноги в 5 минут длиннее спрятно. Куда хотят, туда ведут, а нужно вам обратно. В стране чудес одна беда, здесь как-то непонятно. Когда идешь ты не туда, придешь ли ты обратно? Когда идешь ты не туда, придешь ли ты обратно? Не зря дана нам пара круг, без них не жизнь, а мука. Чем хлопать Богу, если вдруг на лоб садится мука? Другое дело голова. Зачем она бывает? Не колет головой трава, гвоздей не забивают. Путь у одних она пуста, другим ее морочит. Но каждый явно неспроста терять ее не хочет. Но каждый явно неспроста терять ее не хочет. Какие игры целый день играет королева? Ей головы рубить не лезь направо и налево. Для вас выступал йоркширский терьер Эля и его дрессировщица Соня. были хорьки Ласка и Аля и их дрессировщицы Лиза и Кристина.
верблюдов и лам из далекой Америки прибыла к нам. Она не лает, не кусается, не бодает и не лягается. Вот какая удивительная альпака, ласковее кошки и дружелюбнее собаки. А это была альпака Аль Пачино и ее дрессировщица Эля. Кто мне назовет самый известный мультик про китаянку? Подскажу ее имя. Оно начинается на М и заканчивается на Н. Я видела ее на экране телевизора и вживую. Хотелось бы мне еще побеседовать, сделать фото. Сегодня у меня и у вас появится такая возможность. Встречайте, Мулан. Это ее собака Витамина. Наш перчик в школе был, математику учил, физкультурой занимался, бальным танцем.
и его дрессировщица Кристина. Для вас выступали сиамская кошка Вися и его дрессировщица Эль. Так все выступать несется. Великого кота Василия и прекрасной весны Алисы, а я хвостуна и дурака. Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны. И делать им что такое небо. Мы не строим разбой. На жадину не нужен нос. Ему подскажешь, медленный рост и делайся не стоп. А это была такса Лола и ее дрессировщица Катя. Персик, перчик, вишня. Для вас писал Котик Персик и его дрессировщица Ксюша. Когда на сцене Вольчий шпиц. Ми вчора його бачили. Он такого грубо, да? Ну, красивишки делал.
Широкие края, веселые соседи, счастливые друзья. Ну и, друзья, для вас из Шотландии прибыла наша кошечка. Это была кошка Тима и Кто любит кусаться, кто любит бодаться, а наше призвание — театр зверей. Любите зверушек, собак, лягушек, весь мир, и родных, и цветей. Ну а сейчас вы можете пообщаться, подружиться и даже пофотографироваться с нашими участниками. Всегда иной ковчег пережить все невзгоды. Альпака. А можно в руку? Это кто? Барсук? Хорек. О, хорек. Все спим. А то еще может быть так. Стой, стой. У меня тоже дома есть. Меня назвали Батси. Берите не тоже. У меня есть. Нет. Берите кепи. Ну,